Попробуем в третий раз. Надеюсь, я сейчас закончу с этой темой говорить. И надеюсь, что мы дальше продвижемся успешно. Ну вот, у меня просто отключается телефон, потому что кто-то не хочет, чтобы я говорила. И у меня сейчас как раз играла такая музыка с нужными словами, да. Просто скажу, что за сломанный дух людям нужно отвечать. И это очень важные слова, да, где на самом деле у нас пытаются не только тебя сломать, но и каким-то образом сломать, забрать твой дух. Крепитесь, держитесь. Кому поддержка нужна, я с вами. Любое дело решимо. И, конечно, если кто-то на самом деле что-то там... Ну вот получается в нашей ситуации, в моей ситуации, вообще-то, как бы, да, я уже много кого должна наказать за сломанное, за украденное здоровье моего ребенка. Единственная моя причина, из-за чего и вот это вот все, да, вот это вот все уходит в самый главный суд, мировой суд, в котором, возможно, тоже каким-то образом что-то не захотят решить, но я знаю, что я все равно добьюсь своего, потому что я, так же, как и многие другие, есть сама судья, и свое право я никогда никому не отдам. И что бы мне это ни стоило, все, что мне это будет стоить, это все уходит туда, откуда это приходит. Также хочу сказать всем доброжелателям в негативную сторону, да, вот, например, когда я была сильнее, эмоциональнее человек, да, когда я тоже каких-то много вещей не знала, недопонимала. Однократно хочу сказать, что те школы, которые я прошла, я очень советую пройти их каждому, чтобы прийти к таким же возможностям, например, которые я сейчас имею, и быть таким же решительным, ничего не бояться, потому что бояться нам некого и незачем. И да, многократно, повторно передаю всем тем привет, которые каким-то смыслом, да, даже что меня, например, лично было зацепило, да, где я, можно сказать, эмоционально это приняла близко, и, получается, этим образом подтянула к себе вот больше и больше проблем, да, так называемых проблем. Но каждая проблема, она решима, что даже самая близкая родня может тебе пожелать настолько красивого говна, да, что ну, где-то все-таки ты примешь это расстройство или разочарование. Так вот, я хочу сказать, что всем тем, кто желает какое-либо говно, знайте, что оно обязательно к вам вернется. С моей стороны, так тем более, я уже говорила, это будет не в однократном размере, а как минимум втройне, так как я люблю очень своих детей, дети меня любят, и даже если где-то в семье когда-то какие-то между собой разборки бывают, да, или недопонятия, потому что разный возраст, разное прожитое время, да, у всех бывает по-разному, и это все решаемо, но когда кто-то третий, четвертый, пятый лишний, да, сует, получается, свой нос и еще желает что-то плохое, могу только сказать одно: удачи на
возврате всего. Удачи в разбирательстве того пожелания, что вы нам желаете. И да. Мне иногда тяжело говорить в камеру, потому что это для меня не свойственно. Для меня я такой, что связано с моим хобби, где я, например, с удовольствием танцую или даже спою какую-то красивую песню. Вот, например, я постоянно с музыкой, да. И для меня это легче, чем вообще что-то произносить, но я надеюсь, это будет и нужно, и будет очень полезно. Если где-то что-то было непонятно или есть какие-то такие дела или проблемы, обязательно обращайтесь. Все решимо, и да, нас лично и по сути всех людей в Германии очень скоро, в близкое время, в ближайшее время много чего коснется и будет очень много изменений. А если этих изменений, так сказать, да, вот даже этим делом не пройдет или не захотят что-то менять, то значит это были наши последние дни в этой стране, и что советуют также и другим, да. Конечно, об этом еще мы в сериале заснимем, в нашем фильме, как у нас здесь и дальше все происходит. Но хочу сказать, что так как у нас сейчас есть, и как большинство даже из нас желают, да, вот именно приводит к тому, что больше и больше нам закрывают какие-то права, у нас забирают какие-то свои противозаконы, это и есть твое право и вообще твоя свобода. Так что, как у нас говорится, Deutschland, freies Land. Вот этой вот туалетной бумагой сама страна же себе все и портит, честное слово. Поэтому от названия не осталось практически ничего, но так как у меня предки здесь жили когда-то, и здесь очень много чего мне принадлежит, так сказать, да, по роду. Я все-таки до конца здесь отстаиваю свое. Иду до конца и делаю для всех только во благо, не только для себя, потому что у меня здесь также и дети рождены, и также имеют право на место рождения, но в более приятном проживании своей жизни, поэтому я также надеюсь, что есть некоторые, кто услышит и примет этого блага и хотя бы задумается, да, хотя бы для себя задумается. Но, как я сказала, я этому всему не в школе научилась, потому что в школе, к сожалению, нас не тому учат совсем. И это делается специально. И у кого есть желание на продвижение, на раскрытие себя самого, обращайтесь. Я уже оставила много клипов, записей, предложений, на что все можете обращаться. Я не все расписала, не все произнесла, но вот честно скажу, вот по любому вопросу, вот что вас тревожит, это, я не знаю, вот такая вот какая-нибудь делюга, или как ее даже назвать, не знаю, честное слово. Я вот сегодня, которая получила письмо от адвоката, который должен был выступить за моего ребенка, да, то, что он написал самому суду, то, что она мне
сделала звонок, этот адвокат. И также я ей по электронной почте написала, когда она первый раз ко мне обратилась. Вот у нас, говорит, будет суд, мне нужно с ребенком поговорить. Я говорю, я не знаю, у кого будет суд, нам не с кем разговаривать, и незачем разговаривать, до свидания. Да, и как бы второй раз, когда она мне позвонила, я говорю, я вам вроде бы все уже написала, описала, мне незачем названивать, и с ребенком с моим никто разговаривать не будет, потому что, ну, незачем вообще, как бы, все решено, и мы никуда не обращались за вашей помощью. А тот, кто придумал или захотел это все провернуть и сделать, мой ответ такой. Вот. И даже несмотря на мой ответ, да, отдельное такое свое собственное личное письмо дочь написала именно такими же словами, хотя, да, детям запрещается так выражаться, но иногда ребенок чувствует то же самое, да, и тем более это неприятно здесь. И, в общем, как бы, да, вот эти вот неприятности, они именно, и тем более, когда ты слышишь или знаешь такие выражения откуда-либо, да, у нас, можно сказать, с садика уже на разных языках могут так разговаривать дети, и поэтому иногда это просто нужно, потому что по-другому никто не хочет ничего понять. И следующую серию, возможно, еще сегодня-завтра я тоже выпущу то, что уже было немножко предложено, и приглашение, да, приглашение, которое я уже выпустила. Обязательно, обязательно. Это можно сказать, это мой вызов для вас всех. Колдунья сидит тут с вами. Да. Вот. Любят меня перебивать. Это все знаки к тому, что кто-то против, чтобы что-то изменилось, но я меняю к лучшему, я поддерживаю и помогаю к лучшему. Я за то, чтобы люди радовались, жили, а не унывали. Я за то, чтобы был праздник на душе, лето, праздник солнышка, и чтобы каждый имел свои права, имел свою жизнь, имел свое слово. Знаете, единственное, что у нас осталось, да, можно сказать, на данный момент, на переход новой эры человечества, у нас единственное, что осталось, это еще, что можно говорить. Но на самом деле можно и нужно говорить. Свободу слова еще никто не запретил, так что приходите на праздники, разбирайте билеты, пока они есть, билеты, места, да, потому что я не могу сделать это сразу на всех или на всю страну. Я это делаю ограниченно, и на каждой стране у нас только 4-4,5 тысяч места. Так что самые сильные, самые бодрые вперед. И даже тот, кто боится чего-то или во что-то не верит, вы действительно ничего не теряете. Абсолютно. Ни времени, ни денег вы не теряете. Вы, наоборот, вкладываете это все в себя. И также там будет вам предложено все возможные, так сказать, учителя или школы, через которые я лично проходила и которые действительно очень-очень сильно работают. Только советую. Как бы, да, плохого вы ничего здесь от меня не услышите в стиле совета, а только хорошее. Смотрите все видео, смотрите, слушайте внимательно и
читайте внимательно, смотрите картинки. Это все для вас, для вашего раскрытия самого себя. И будьте просто благодарны хотя бы, да, где-то в комментариях или что, чтобы это все работало. Потому что если у нас только такие будут, которые не верят даже в самого себя, в другого по-любому они не поверят. Как я очень много тоже слышу, да, ты не серьезная или там еще каким-то образом. Но если я не серьезная, то я не знаю, что дальше будет, даже сказать с этой страной или с вами, с людьми, что дальше будет, если я вообще ничего не буду больше говорить или не буду ничего больше делать. Надеяться на кого-то не всегда есть правильно и не всегда тебе помогут, но здесь так как скажу, отвечаю и даю гарантию на все 200, если не 1000%. Могу дать сразу на 1000%, потому что мне ничего неправильно я здесь даже передавать не хочу. Я говорю просто то, что как есть на самом деле, и желаю это для каждого, не только для себя. Мы сильны, когда мы вместе, да, но и как я тоже уже перед тем, как пандемия начиналась, как я выражалась тоже, что всего один человек может многое что изменить по всей земле, не только в стране. У нас уже есть уже несколько таких людей, и добавляемся, будем сильнее, будем красивее, будем счастливее и в праве своем. Всех целую, обнимаю. Счастья и любви желаю. И берегите свое здоровье. До новых встреч. Пока-пока.